Отдельно стоящая посудомоечная машина Mountfield MVF-08S сочетает компактные размеры с вместительностью до 9 комплектов посуды. Белый корпус и узкий формат шириной 45 см делают ее удобной для небольших кухонь. Модель оснащена 5 программами мойки, включая быструю, интенсивную и экономичную, а также 5 температурными режимами. Конденсационная сушка и класс энергопотребления А2+ обеспечивают экономичность и эффективность. Работает тихо, благодаря уровню шума 49 дБ. Есть функции половинной загрузки, отсрочки старта и звуковые сигналы. При этом на стандартных режимах мойка длится более 3 часов, а инструкция содержит мало деталей по редким режимам.